Всем привет! Вы на канале Дом у дороги Деревенская жизнь. Сегодня очень ответственный день у нас. Сегодня начинается обкладка камина. Очень давно этого ждали. Что будет получаться? Очень интересно. Так что советую подписаться на канал и обязательно нажать колокольчик, чтобы не пропускать наши ролики. И также надо поставить лайкусик, чтобы поддержать нас и наше хорошее настроение. Всем приятного просмотра! Буду варить суп, бульон и буду готовить свиные сердечки. Сейчас у меня здесь 3 штуки, нашинкую и буду тушить. Добавлю сюда овощи. Ну что, такие вот сердца здоровенные, гляньте, Ваня, как прямо четко туда нож всадил. Поменьше. У Николая сегодня ответственная работа. Как и всегда, в принципе. Подметать пол. Каждый день. Ну все, сердечки залила водой, добавила специи. И теперь от 1,5 до 3 часов оставляю готовиться, тушиться. Буду смотреть по готовности. Хоп, и побежал. Куда он побежал? Нервная. Еще картошку, на суп немножко и немножко на толчанку. Толчанку будем сегодня с сердечками. Да, Думаю, да. что да. Сердечки, ты так сказал, как будто это куриные. Сердечки. А я еще думаю, блин, как же их приготовить? Свиные сердечки. Не, я думаю, это просто блюдо будет называться сердца завистников. Да. Как тебе так? Разбитые сердца. Хорошее название. Ну да, разбитые, это уж не то слово, прям. Я лично разбивал. Да? Мгм. Ну, ладно. Это у нас кухня в походных условиях. Поймали кабанов, сердца выдрали. Точно. Петя, да? Николай шарит. Ну что, все готово. Дети попросили не добавлять сюда никаких овощей. Так, будут есть. Здесь толчонка, здесь супчик. Так что первое, второе. Компота нету, попьем чаю. И к Погребе чаю есть. сделаем блинов. Сегодня, как я уже сказала, с рисовой мукой. Не помню, сказала или нет, но сегодня рисовая мука. Ну что? Вкусно. Вкусно, мама. Моя любимая. Кушайте.
Я мясо жую. Ты сердечки жуйте, они мягенькие. Ну что, вроде дождь закончился, чуть-чуть потеплело. Вроде начал уже лед таять. А то совсем беда, уже наморозило. Просто вот, наверное, сантиметр. Попробуем встать. Опа. О, провалился. Вот, стою просто на льду. На сугробе. По полметра сугроб и лед, который не проваливается. Как по озеру ходишь. Вот такие дела. Вот сколько дождем наморозило. Так, сегодня у меня такое тесто жиденькое, хорошее. Бедные, конечно, деревья. Все во льду. Слышу, некоторые ветки ломаются, хрустят. Вес огромной воды. Да, приходится им пережить. Ну ничего, придет весна, и жизнь снова вернется в природу. Привез воду, ужасно скользко, особенно на выезде и въезде на ферму. В остальных местах нормально. Пап, Так, ты попросишь мне персики. зубы? Тебе совершить? Мне не надо. Я треугольником. Треугольником. Да. Нам кажется, мы по два блина. Да. Дяма. Можно еще погоду? Можно. И, кстати, хочу всем сказать, чем больше кусок, тем вкуснее. Вот так вот. Больше кусок, тем вкуснее. Да. Ваник, вкусняшка. Да. Ну что, персик будешь блин заворачивать? Открывай блин. Персик. Или уж ты хочешь так?
Смотри просто на меня. Вот. Пойду. Вот так красиво. Она вниз аппетитно. Ям-ям. Ну, с гречкой Спасибо. наверняка. Это с рисом. Я вообще говорю. Не знаю. Думаю, что рисовая мука мне надо сразу поделить. Берите сами добавку, не ждите. То слишком много на один блин. Сейчас уберем обязательно добавочку. Ой. Очень вкусно, да. Хорошо. Вот так вот возьму. Вот так вот смываю. Так, как дозы вкуснее будет. А? Пришли поить коровок. Подруга твоя тебя вызывает. Да. Это самая верная подруга, походу. Без нее и день не день. Точно. И ночь не ночь. И вообще жизнь не удалась. Без подруги, без такой. Точно. Самая настоящая коза. Что ж я без нее делать-то буду? Не со скуки. Еще одна наша куда-то убежала гулять. Видно, к коту. Они тут сейчас повадились к какому-то рыжему. Он приходит к нам на участок, они к нему по очереди бегают. Видно, ее очередь. Ну что, сегодня Николай уехал. Вот. Мы, конечно, очень довольны. Получается то, что хотели. Красота, выстраданный камин. Но
в итоге получается то, что надо. Просто сказочно. Все это покрасится потом белой красочкой. То есть не так белое, но будет чуть белоснежней. Под цвет стен. Да, Николай кое-где уже прошел тут швы. Вот. И оно видно, что он такой типа пятнами стал. Вот. Ну, просто здорово, конечно. Очень красиво. Все потом здесь отмоется, окна, допустим, пыльные сзади. Уже жду, не дождусь, когда все это можно будет помыть. Да, Сейчас еще двери будут ставить, напылят. Ну ничего, помоем потом все. Двери и еще верхние плинтуса, нижние плинтуса. Вот. Много чего еще, конечно, надо будет. Вот туда мы дверь бойлерную не заказали. Вот. Еще думаем, какая она тут должна быть. Ну да, в общем-то, сначала думали одно, но теперь уже подумываем. Я маленечко уговариваю на кое-что другое. Ну, вроде как все согласны. Мы думаем. Ну что, на сегодня будем прощаться. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, писать комментарии. Ждите вместе с нами завершения облицовки камина. Должно получиться очень классно. Особенно, когда сам камин туда встанет. И включится. Запустится, да. И телевизор повесится. Это тоже своего рода украшение этого камина, потому что, ну, изюминка, скажем. А самой вишенкой на торте всего здесь будут люстры. Да, люстры, вот этот вот Ниша. неопознанный белый квадрат. Ну что, всем счастливо, всем пока.